я начинаю? Да, трамбуем. Давай! Я бегу! Тор, лови! Валькирия вниз! Кор! Тор, я сыплюсь. Нет, Корк! Тор, я умираю. Зевс! Твой черед, Одинсон! Вот он, звук молнии. Корги! Корги! Тор, Корг! я здесь. Где? Где ты? Я тебя вытащу! О, Вот Корги! я не умер. О, боже! Да, ты живой! Оказывается, у кронанцев живой только рот. Корги, родной, надо вызвать козлов. Попробую. Сохрани его. Хорошо. На 8 часов. 7:45. Соберись, Корг. Губы трубой. Получилось!